Привет, с вами снова я Кэт Кри Добро пожаловать на мой канал И сегодня будет видео о покупках канцелярии Итак, начнем Первое, что я купила, это был вот такой вот текстовый выделитель Выделитель желтого цвета Я вам в прошлых покупках канцелярии показывала вот таких вот два, но мне захотелось еще какого-то от этой фирмы, так как они очень хорошие И купила желтый И ну, я здесь посмотрела то есть с этой стороны простой текстовый выделитель а с этой стороны очень тяжело открывается. Ну, такой вот тоненький фломастер. А здесь как бы текстовый делитель. Вот так вот он, он рисует. Первый это текстовый делитель. А второй фломастер. Дальше я приобрела вот такой вот текстовый делитель, так как у меня еще такого цвета не было. Такого бордового, фиолетового. Такой он большой. Вот так вот он выглядит. Простой текстовый делитель рисует вон вот так. Дальше у меня идет вот такая вот замечательная ручка. На конце вот такой вот розовый кристаллик. То есть я сейчас ее открою. Прикол той ручки в том, что она... Ну, сейчас я, может, покладу белый фон, чтобы вам было лучше заметно. То есть она рисует вот разными цветами. То есть когда закончится вот этот оранжевый, будет желтый, потом... Ну и так дальше. Ковпачок у нее вот такой вот розовый кристаллик. Я взяла розовый, потому что я люблю розовый цвет. И вот так вот она рисует. Дальше я приобрела вот такие вот наклеечки с собачками. Я хотела какие-то наклейки на новогоднюю тематику, но не было. Так как у меня есть Йорк. Думаю, какие-то события, покупочки или еще что-то, я, ну, хорошо очень отмечать такими вот наклейками, наклеил, как бы, какое-то собачье событие. Ну, это было все, с вами была я, Кэт подписывайтесь на канал, ставьте лайки, я вас всех очень люблю, пока!